подключения оружия к нормальному бою. Выполняем 3 серии по 4 патрона. По моей команде замена на лежака. Бою. Полный инструктаж от командира взвода перед главным экзаменом. Бойцам 58-й армии в полевых условиях предстоит уничтожить врага с первого же выстрела. У каждого снайперская винтовка, до мишени 100 метров. Иван Степин поражает ее с легкостью. На полигоне он меньше месяца. Говорит, каждый учится по-разному. Кому-то хватает и недели, чтобы научиться метко стрелять. У каждого по-разному занимает. У кого-то день, у кого-то неделю, у кого-то месяц. Каждый приводит сам. Каждый раз перед стрельбой его приводят к нормальному бою. Как бы оно всегда должно быть приведено к этому. Снайперская подготовка проходит 3 месяца по 7 часов в день. Этого времени достаточно, чтобы привить навыки стрелка, говорит командир взвода. Здесь важна и психологическая подготовка бойца. Цель занятий – это подготовить бойцов к реальным боевым условиям. Задачи, я думаю, справляемся на 100%. Бойцы наиболее сейчас уже подготовлены. Есть бойцы, которые недавно только пришли к нам в подразделение, поэтому составляет сложность. С ними отдельно и индивидуально с каждым работаем, улучшаем свои результаты с каждым днем. Особенности снайперской службы, они действуют в парах, корректируют друг друга. Они действуют на удалении, поэтому у них меньше права на ошибку. И весь исход боя зависит только от них самих. Следующий этап – тактическая подготовка. Весь взвод переодевается в специальные маскирующие костюмы. Боевая подготовка проходит в 3 ступени. Самый сложный – выстрел по движущейся мишени 600 метров. Стрелять нужно строго на выдохе. Здесь нет права на ошибку. Ребята должны уложиться в максимально короткое время. Главная цель стрелков – действовать сообща. Специальный костюм для маскировки называется леший, но его недостаточно. Снайпер должен максимально слиться с окружающей средой, поэтому в ход идет сухая трава, листья, ветки. Гили, кикимора, леши – это не весь перечень маскировочных костюмов. Одежду подбирают в зависимости от времени года, а также от места, где проходит операция. Самое главное – оставаться незамеченным и после выстрела тут же поменять позицию. Тактическую подготовку бойцы прошли на отлично. Совсем скоро они примут участие в окружных сборах среди снайперов. Рая Дзантьева, Заур Цеов, Осетия ТВ. Thank you.